Мир вам. И благородание. Благородание. Слава Господу. Слава Господу. Иночка так сказала, переживает она. Конечно же переживает. Волнение внутри. Семь лет, братья и Семь лет с того дня, как мы переехали в село, живем там, трудимся. Но как вы были родными для нас, так вы остаетесь. Как был этот дом наш, так он так и остается. И это, не знаете, это некрасивое слово. Потому что делом это подтверждено. Делом, которое совершается здесь, на этом месте. Все семь лет я это чувствовал вместе с моей семьей, на Богдан, наш сын, мы это чувствовали. Каждый раз когда мы сюда проезжали, мы видели эту любовь. И она не была на словах, эта любовь. А эта любовь была на деле. И этот девиз, все у вас будет с любовью. Он всегда здесь висит. И я, знаете, где-то горжусь. Я горжусь, что мои ноги, мой путь прошли через это место. Потому что здесь я многому научился, братья и сестры. Через моих прекрасных наставников, ваших слуг, пастырей, диаконов. Здесь школа, и эта школа дала мне тоже толчок и в жизни. Слава Господу! Я благодарю Бога, что я сегодня вместе с моей семьей могу быть на этом месте. Могу сегодня говорить, могу сегодня свидетельствовать о Его любви. Иночка может петь и прославлять Господа. Конечно, хотелось бы, чтобы и сын прославил Бога. Да, ну, знаете, молодежь, как сегодня брат Саша говорил, да, мы желаем, чтобы наша молодежь, наши дети, они не вкусили того, что мы вкушаем. И мы об этом молимся. Мы плачем, говорим об этом Господу. Пусть Бог хранит нашу молодежь. Пусть убережет от этого зла, от этих беззаконий, которые сегодня мир нам несет. Он сегодня хочет заманить, он сегодня хочет поглотить нашу молодежь. Но мы, родители, служители Божьи, мы будем стоять в проломе за наши семьи, за наши дома, за наших детей. Пусть Бог нас в этом благословит. Вы знаете, сегодня деточки вышли. Да и вообще такое живое служение. Брат Саша проповедует. И знаете, я вот так сижу, а внутри нету такого. Знаете, вот человек проповедует, и ты вот слушаешь как-то напряжение никакого напряжения. Есть диалог, идет диалог с людьми, с залом, идет диалог. И это прекрасно, это чудесно. И вот когда детки вышли, да, наших прекрасного брата Гены, Олечки, да, такие уже взросленькие стали, такие прекрасные уже эти стихи о любви, о любви стихи. Что есть любовь? Это самое прекрасное и чудесное, что Бог нам дал. И сегодня тоже так хочется кратенько, не какие-то проповеди, а просто поделиться, вот так кратенько, напомнить себе прежде всего и всем нам о этой любви, о которой говорит Господь. И я знаю, что каждому нам приятно, когда слышать с чьих-то уст, Бог тебя любит, Бог заботится о тебе. Да? Сегодня время такое, братья и сестры, когда сегодня залы церквей наполнены теми, кто сегодня нуждается. И вот сегодня Бог обращается через нас к ним, что Бог тебя любит, Бог заботится о тебе. И это приятно слушать. А есть другое момент. А любишь ли ты Бога? Как ты относишься сегодня к Господу и Спасителю нашему? И это вопрос. Сегодня брат Александр, да, он сегодня напомнил нам историю, которая произошла в Иерусалиме, да, овечьи ворота, помним, да, Вефеста, где произошло это исцеление этого человека, который 38 лет он лежал, и не было, да, кого, кому опустить его, да, в эту воду. не было. И вот Иисус пришел, и он совершил это чудо. Сегодня брат Саша говорил о вере, а это также и любовь. Это Божья любовь пришла к этому человеку. И вы знаете, и когда Иисус там говорил, Он имел общение с этими иудеями, фарисеями, да, он имел общение, он их обличал там, они пытались как-то где-то уловить его, и пытались даже камнями его подбить. И вот 42 стих, братья и сестры, в этой главе, 5 глава Иоанна, 42 стих, говорится такие слова. Иисус сказал, но знаю вас. Он обращается к этому народу, к Божьему народу, к тем, которые поставлены, да, быть столпами в то время, да, Божий народ. И он говорит, но знаю вас, вы не имеете любви к Богу. Как такое может быть, братья и сестры? Мужи Божьи, которые всю свою жизнь, все поколение их, они трудятся там, да, делает богоугодные дела. И тут пришел человек, называемый себя там Иисус Спаситель, Мессия, кто как думал на то время, хотя Петр, Петр сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. И многие об этом знали. И вот этот человек говорит, я вас знаю, я знаю тебя, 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 вы не имеете любви такое обличение. Братья и сестры, я не думаю, что сегодня каждый хочет это услышать. Аминь. Никто не хочет это услышать. Я не хочу это услышать. Поэтому будем совершать дело Божье. И вопрос такой, почему Бог требует от человека любви к себе? Вот задавали вы себе такой вопрос. Я сегодня, может, больше буду обращаться, знаете, к тем людям, которые сегодня, может, первый раз, не первый раз, приходят сюда каждую неделю, да, слушают Слово Божье, может, больше к ним. Ну, я такой по натуре, понимаете, моя семья, и я здесь находился сколько лет, и мы трудились в евангелизации, да. И это моя жизнь, это я хочу этого. И больше я, может, обращаться к этим людям. Почему Бог требует от тебя, дорогая душа, к себе любви? Вы задавались этим вопросом? В свое время, знаете, я, когда был в этом мире, я не задавался этими вопросами вообще. Ну, жизнь такая была. Хотя на то время были братья, сестры, которые сегодня являются моими братьями и сестрами. На то время они были просто мои друзья. Они молились за меня. Они приглашали меня на двери, на дверях у меня писали всегда. Входная дверь, да, моя квартира. И они пишут на дверях. Иисус тебя любит. Моя мама, она очень была противницей. Ну, понимаете, ну противница, ну, кому хочется тряпку брать постоянно, вымывать эту дверь. Она ругала меня за моих таких друзей, верующих, друзей. Такие были надписи. Иисус тебя любит. И вот эти слова я услышал еще раз, когда уже умирал. Да, братья, и сестра, пришлось быть, уже дошел до такой степени, уже жизнь моя допустила такое, что я находился в больнице 22 года назад, в 2000 году. И зашел человек, обычный человек, мужчина, и обратившись ко мне, сказал, Иисус тебя любит. Иисус тебя любит. И все, братья, и все. Он развернулся и ушел. Да, это была соломинка для меня тогда. Я уже умирал. Врачи сказали, что я и до утра не доживу. Но это были слова человека, а не Бога. А Бог поднял. Бог поднял, исцелил. Бог дал желание прийти в свое время в молитвенный дом. Когда переступил порог, я услышал эти слова, Христос воскрес. И когда я услышал этот громкий голос церкви, многосотенная церковь, когда я услышал эти слова, воистину воскрес, что-то произошло в моей жизни. И вот это любовь, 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 которая изменила меня, изменила мою жизнь изменило все, то все было прошлое, чем был я напитан, чем я жил, чему я поклонялся в то время, оно все просто рухнуло в один момент. За одну секунду, когда я стал на колени, все это ушло. Я стал новым человеком, преображенным человеком. И вот уже более 20 лет я им являюсь. Да, допускаем где-то ошибки, где-то спотыкаемся. Больно, конечно, падать там, да, ну, никогда, братья и сестры, друзья мои дорогие, я никогда, и братья мои служителя, и все, кто тут находится, сестры, которые уже с Господом не один год, они подтвердят вам и скажут, что никогда я не усомнился в его любви, в его милости. Это да и аминь. Нам многие места говорят о его любви и любви на деле, братья и сестры. Я вам это произвел и рассказал сегодня о том, что я увидел эту любовь Божью на деле. Не просто на словах, знаете. Потому что бывает, мы говорим, говорим, где-то проповедуем, но если дел нету, то это тщетно. Это тщетно. А я знаю здесь, и я пережил свое время там, где я каялся и пережил, что дела подтверждена была Любовь. Есть место исписания, оно очень прекрасное. Мы, знаете, в нашей церкви, я помню, как здесь была среда, разбор слова, да, брат Саша там выходил. Сегодня служители, я, я канал уже есть на этот момент, да. Я не знаю, как у вас проходит разбор слова там, но я хочу сказать, как у нас его проходит у нас, то мы один стих можем все служение разбирать. И мы одну главу можем месяцами разбирать. Ну, такой у нас разбор слова, братья. Мы его жуем, наш пастырь уже так жует и влаживает в наши уста, что ну, ну это чудесно, это прекрасно, это хорошо. И вот мы не так давно э, разбирали Колоссян, колоссянам. Колосянам главу. И вот наш пастырь, он наполовину еврей. Ну, брат Саша я сказал, мы язычники, да? Ну, слава Богу, мы язычники. А хочется, да, немножко где-то. Мы же любим евреев, братья. Любим? Чи нет? Цены любят, да? Аллилуйя. Бог сказал, призывайте мир на Иерусалим, да, на евреев. Слава Иисусу. И вот наш пастор, он еврей. И знаете, для нас слово шалом, это обычное наше приветствие. Ну, если я где-то говорю, где-то в других церквях приезжаю, там где-то скажу шалом. Ну, на меня смотрят, так улыбаются немножко. А для нас это нормально. Шалом, это прекрасное слово, братья и сестры. Это мир Божий, шалом. И вот, разбирая эту главу, там есть такой стих, 3 глава, 14, 14 стих. Более же всего, Павел говорит, да? Более же всего, облекитесь во что? В любовь, которая есть совокупность совершенства. Более же всего, если облекитесь в любовь. И вот когда мы разбирали это слово, моя драгоценная квиточка, жена, вот она пастырю задает вопрос. Ну там же перед этим написано, и в то облектись, и в то облектись, и в то облектись. Зачем еще более всего в любовь облекаться, да? Ну, вроде казалось бы, ну, но... Павел говорит, более всего. Потому что без этого никак, братья и сестры. И знаете, я эту фразу так так изучал немножко читал и знаете я такой нашел перевод эту фразу лучше перевести как совокупность совершенного единства более всего облекитесь в совокупность совершенного единства более всего единство братья и сестры ничто вам ничто это не говорит единство вот вот да? облекитесь в это единство, церковь, стол, утверждение истины, облекитесь в это единство. Павел об этом говорит, чтобы мы жили этим. Церковь, если она не в единстве, мы понимаем, это плохо, это разруха, братья. Это поражение. И враг душ человеческих, он сегодня желает посеять. Это. Он сегодня желает разрушить церковь. Но мы бодрствуем или нет? Бодрствуем. Слава Богу, с Божьей помощью, братья и сестры, мы бодрствуем, мы стоим на коленях, мы взываем днями, ночами. И это сегодня время, о котором сегодня свидетельствуют братья мои и сестры. Сегодня это история о Бахмуте, где человек находился. И сегодня много таких иллюстраций, много таких свидетельств, как Иночка уже сказала, тоже у нас есть. Мужья наших сестер, которые сегодня тоже находятся в Бахмуте. И вот уже там сколько, 10 дней или больше там, 10 дней от него не было вообще связи. И мы уже честно где-то его внутри похоронили уже. Потому что мы понимаем, что там сегодня происходит. Но слава Богу, он вышел на связь, он живой, нормальный. Это милость Божья. Это милость Божья. И знаете, такие судьбы, они в свое время приняли Иисуса Христа, братья и вот эти друзья, вот эти наши друзья, мужья наших сестер, они в свое время приняли Иисуса Христа. Ну, так сложилось в жизни, что они сегодня там, на этой войне находятся. И мы не осуждаем их ни в коем случае. Кто я такой, что я бы осуждать буду этих людей? Мы за них молимся. Потому что наша война не против людских человек, а против злобы дух поднялась. И мы воюем с Ним. Каждый день, каждый час, каждую минуту и секунду мы с этими духами воюем в молитве. И пусть нас Бог благословит и укрепит. А вы, друзья, дорогие друзья, вы сегодня слышите с этого места. Сегодня дается вам пища. Сегодня Бог питает вас. Сегодня говорится о вере. Сегодня говорится о любви Божией каждому из вас. Принимайте. Принимайте эту пищу. Наслаждайтесь этой пищей и отдайте свои сердца Господу. Отдайте. Есть прекрасное место из Писания. Оно, я не скажу, что оно одно из любимых или не одно из любимых. Вся Библия, вся, все Слово Божье, оно любимое. Это наш хлеб, это наша жизнь. И вот я хочу 13 главу, всем известную 13 главу прочитать кремлянам. Несколько стихов. И мы будем молиться. Мы будем призывать Господа нашего. Мы будем приглашать тех друзей, которые сегодня, может быть, сегодня хотят отдать свои сердца. Может, сегодня Бог коснулся через проповедь, через пение псалмов, через детский рассказ стихов, через стихи, которые сегодня рассказаны нашими сестрами, через свидетельство, которое было, может, Бог коснется ваших сердец. Может, Господь. Он уже коснулся Духом Святым. Поэтому будет место, будет время покаяться. Будет время принять Иисуса Христа как Господа в свою жизнь, в свое сердце. И Бог будет вести, Бог будет учить, Бог будет наставлять. Бог будет изменять все в вашей жизни, изменять то прошлое. Прошлое. Оно уже все Захребет, заброшено, все, за хребет. Мое прошлое, оно там, сзади. Я, и как Павел говорит, не вспомню более. Не вспомню и не хочу вспоминать. Хотя, конечно же, вспоминая всю ту прошлую жизнь свою, я только с одной целью вспоминаю, мои дорогие. Я вспоминаю только для того, чтобы прославить его. Вот для этого я и вспоминаю ту свою прошлую жизнь, которую изменил Бог, Спаситель Христос. И вот я прочитаю 13 глава, с 8 стиха и ниже. Не оставайтесь должными никому, ничем, кроме взаимной любви. Кроме взаимной любви. Не оставайтесь. Ибо любящий другого исполнил закон. Ибо заповеди не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не пожелай чужого и все другие заключаются в этом слове. Люби ближнего твоего, как самого себя. Любовь не делает ближнему зла. Итак, любовь есть исполнение закона. Нежели когда мы уверовали, Ночь прошла, а день приблизился. Итак, отвергнем дела тьмы. Друзья, отвергнем дела тьмы. Бог свет, Бог не тьма. И Библия нам говорит, отвергнем дела тьмы. И облечемся в оружие света. Аллилуйя! Оружие света. Облечемся в любовь Божью. Братья и сестры, как это прекрасно. Как это прекрасно. Это слово, само слово ⁇ любовь. Да, я понимаю, где-то не достает иногда. Где-то кто-то на ногу наступил, да? Братья и сестры. Где-то что-то сказал не так. Хочется так ответить, с любовью, да? Но Бог нас призывает к любви, к милосердию. Да? Потому что Бог ведет. Это наша жизнь, это наш путь, братья и сестры. Друзья, это путь. Это чудесный путь, который ведет в жизнь вечную. Мы проходим. И мы здесь, знаете, я часто это говорю, когда общаюсь с друзьями. И это везде так говорится часто. Мы здесь временные жители. Просто подумайте. Осознайте это. Да не будете жить вы вечно на этой земле. Не будете. Это не ваше. Это не наше, братья, сестры. Это не наше место жительства. Осознайте это, поймите это, вечный дом там, в небеса, и там наша вечная отчизна. Я не буду больше говорить. Достаточно сегодня было уже сказано. Я только хочу призвать, если есть таковые сегодня, если где-то твое сердце сегодня что-то сколыхало, если что-то произошло во внутренности твоей, в твоем разуме место. Оно а ну, открыто. Выходи, дорогой друг. Если желание есть, твое сегодня, примириться с Господом. Но если нету таковых, то не будем молиться, да. Давайте мы встанем, сердце будет тихонько молиться и строи будет петь. Во время пения псалма, кто захочет покаяться, пожалуйста, можете выйти. вперед мы будем за вас молиться. Дорогой Иисус! О Иисус! Ой. Да, волны, да, типа, 見ません Определись, за кого ты почитаешь Иисуса.